Здравствуйте, дорогие друзья! Я Сергей Костерин. Приветствую вас на своем канале. И сегодня, друзья, я поговорю с вами о власти, о царях, о президентах, ну и о самом главном царе нашем, Иисусе Христе. Вы знаете, друзья, когда произошло восстание на небесах, мы отвергли царя. Да. Бог Отец, значит, ввел своего первородного сына во вселенную и объявил всем да поклоняться ангелы небесные, да, ему. Но произошло то, что вот некоторые, в том числе и мы, значит, отказались подчиняться царю нашему Иисусу Христу. И все попытки вот нас примирить и, скажем, склонить на его сторону, они ни к чему не привели там на небесах. И поэтому сейчас вот эти разборки, они переместились на землю. И здесь уже на земле Господь с нами ведет вот эту перезагрузку наших мозгов и пытается уже, так скажем, таких вот практических таких, ну скажем, полевых условиях нам это все показать. Сказать, ребята, ну давайте, вот вы сказали, что вы будете сами себе выбирать и царей, и президента, да? Ну, давайте, друзья, и посмотрим на историю нашего человечества, да? Смотрите внимательно, ребята, ведь мы кровь, наверное, метров на 10, землю, наверное, кровью уже, наверное, метров на 10 так ее пропитали нашей кровью человеческой, потому что мы все воюем, воюем и воюем. Вся история человечества – это война. И самое интересное, что в основном эта война идет за власть, понимаете, там, или воюют цари, там, понимаешь, кому-то чего-то не понравилось. Ну, мы, конечно, люди, это пушечное мясо, которым мы за все это так расплачиваются они, значит. Но посмотрите внимательно, друзья наши. Бог как бы нам всем показывает, что отсутствие такого единого такого центрального такой фигуры, вот этого вот царя, который бы мог бы всех, как говорится, привести к единому знаменателю, привело к тому, что мы все друг с другом просто попередрались. В настоящее время, ну, мы просто обвешаны оружием, мы все там до зубов вооружились друг от друга, значит, и только смотри, Сонец, я тебе сразу эту ракету запущу, и вот во что мы превратились. А мы же братья, мы же братья, мы же друг друга отлично знаем, что мы друг другу вытворяем, да? И Бог, Он как бы с нами разговаривает, Он разговаривает и сейчас с каждым из вас. Он говорит, ну, ребята, смотрите, ведь вот смотрите, все, что происходит вокруг, оно уже, ну, Бог как бы нам, ну, как в театре сидим. Смотрите, ребята, смотрите, что происходит. Ну, вот Гитлер, вот он пришел к власти, да, ну, сам, там, извините, шизофреник, там, не знаю, больным на всю голову, так он еще и страну туда же за собой тянул, вся страна, значит, свихнулась, да, и что началось, сколько крови пролито, значит, и эти немцы, значит, и их побили, и они там сколько народа побили. Ради чего? Ради каких-то там бредовых идей, друзья. Вот он мир, в котором мы с вами живем. Вот они цари, вот они, значит, смотрите. Мы же, ну, можно задать, там, я иногда Богу вопрос задавал, говорю, а что ты там Люцифер-то скинул с небес? А что, ну, оставил бы там, ну, мы бы там рядом, там где-то там вотчину создали, дожили бы. Но на земле мы видим, что все рано или поздно оно все приходит к войне. И Бог на небесах он не терпит еще кого-то рядом. Он сказал, не, ребята, только один должен быть царь. А если там 2-3 царя, это обязательно рано или поздно начнутся разборки, терки между друг другом, понимаете? И на земле мы хорошо это все видим. Вот. Ну, а если, ну, давайте посмотрим, что же внутри там страны происходит. Ну, вот мы там теперь сами выбираем себе там, ну, скажем, царей, президентов. Ну, давайте нашу Россию затронем. Я, конечно, не буду там, ну, трогать там Сталина, я там его не застал, но там кто прошел сталинские лагеря, на своей шкуре хорошо знаю, что такое Сталин, да. И, ну, я застал там Брежнева, нашего товарища такого,
горячо любимого, да, ну, особенно в последние годы, когда он уже там бедолага уже двух слов связать не может, это значит там, я не знаю, там тяжелое зрелище было, то есть человек, который, э, по-моему, он уже даже не понимал, где он вообще находится, понимаете, но он рулил нашей страной, понимаете, на глазах у всего человечества, на глазах нас там было там 200 с лишним миллионов людей, и мы все это разглядывали, в ладоши хлопали, там, ты что, дорогой Леонид Ильич, там луч света, там, друзья, такой был маразм, просто и мне казалось, что вот просто над нами кто-то там глумится и издевается. То есть люди взрослые сидят, так, как будто мозги полностью отключены, понимаете. Сидит там или стоит там старикашка, который уже место там, понимаете, где-то в доме престарелых, и там, что с ним какая-нибудь там нянечка сидела, чтобы вот он себе там что-то не повредил, а он рулит страной. Ну ладно бы он безобидный был, друзья, ну так ведь в конце концов он все-таки кинул наших детей под эти душмановские пули там. Они там с этим, по-моему, с Устиновым они там сообразили, там в Афганистане там, ну такая, наверное, веская была причина, что столько парней молодых положить там. Зачем? Самое-то страшное, что мы-то отдали туда. Понимаете, что нам Бог всем хочет показать? Ну что Он хочет нам всем объяснить? Понимаете, Он объясняет нам то, что вот народ, оно звучит там, как нам все говорят, народ это звучит гордо. Но скажу честно, ребята, народ это какая-то такая безликая, достаточно тупая биомасса, которая в принципе просто вертят и крутят как хотят, так, если люди умеют это делать, понимаете? И мы там послушно выбираем, там, кого нам подсовывают, потому что, ну, пришел ты на выборы, ну, там у тебя -то список висит, там, ты их не знаешь, вот, на местные выборы иногда приходишь, ты не знаешь вообще, что за человек. Может, он, конечно, замечательный человек, но ты его не знаешь. Ну, да, посмотри, ну, вроде вот этого я маленько там знаю, там, ну, ладно, давайте его, ну, понятное дело, мы выбираем там, почему сейчас вот посмотришь, в основном приживается, кто-то один прижился, и вот он там крутится там, то он мэр, то он губернатор, то он опять мэр, то опять губернатор. И вот они там так тусуются, такая небольшая колодка этих самых уже каких-то там местных царьков. И, друзья, мы просто становимся или стали быдлом. Не обижайтесь. Ну, можете обижаться на меня. Я смотрю на вещи прямо, понимаете? И нас разводят иногда. Вот такое ощущение, что пришли ребята, тебе втирают в уши, как будто ты полный идиот. Тут, значит, вот, ну, местные выборы. Тут нагрянули, значит, подошли местные выборы, вдруг откуда-то там появляются депутаты, которые вдруг вспомнили, что у них, оказывается, есть электорат, да, и ну, там приезжают к нам, ребята, да, там давайте голосуйте за нас, мы за вас там бороться будем, ваши там права будем, значит, отстаивать, ну, значит, там дорогу давайте вам граем, вот эту отсыпем, давайте там на детской площадке там качельки детские поставим, короче, голосуйте. Ну, друзья, ну вы пришли к взрослым людям, да кто вы лапшу на уши вешаете? Ну, давайте переведем на нормальный человеческий язык, скажите, ребята, ну сидели вот в креслах, никого не трогали, ну нормально все было, жили вполне спокойно. Ну, понимаете, тут, блин, несчастье подошло, перевыборы, ну вот давайте, ребята, мы вам сейчас вот лапши на уши навешаем, вы нас обратно там посадите, и мы опять нормально сядем, и там опять будем дальше там потихонечку там это самое, там что-то делать там, потому что все равно же, все оно как шло, так оно и ехало, понимаете, оно борется, что-то они там борются, но оно как едет все, так оно и едет, все едет в одном направлении. Ну, там дорогу там, да не дорогу там 5 лет назад должны были ее отсыпать гравием, там, эту площадку там должны уже были давно сделать, да? Друзья, поймите, Бог разговаривает с нами. Только надо, вы понимаете, вот опять же, притча это о блудном сыне, понимаете, у блудного сына в какой-то момент наступило прозрение. То есть он просто это все увидел, он со свиньями живет, там, понимаешь, из этой кормушки готов есть. То есть у него тут в голове там щелканул, он что я творю, у меня отец там богатейший человек, у меня там работников куча, а я тут, значит, сына вот сижу, там, понимаешь ли, это, со свиньями там сплю.
Ну так вот, наверное, Бог, наверное, и нас подводит тому, когда же у нас там щелканет, говорит, что же мы творим? Вот у нас же вон Отец Небесный, там богатей же, там царь, а мы тут, понимаешь, сейчас со свиньями тут это хрюкаем и едим из этой кормушки там свиной. Понимаете, ребята, у нас должно что-то в голове щелкануть, надо что-то начинать должны понимать. Понятно, что происходит, понимаешь, что вокруг происходит. Ну, выбираем президента. Ну, давай, ну, мы его выбираем. Ну, как мы его выбираем? Ну, ладно, хорошо, там нам Ельцин, там Путина подсунул. Ну, там мы доверились. Ну, хорошо, давайте выберем Путина. Да. Ну, там он рулил, а тут у него, ну, проблемы, понимаешь, и, ну, вот, там, не может он дальше там рулить нами, там надо кого-то другого. Ну, он молодец, конечно, мы взял там, это, так, заместителя своего ненадолго подсунул, там, Медведева. Конечно, когда я это увидел, сразу понял, что мы его, конечно, выберем. Ну, что не выбрать? Надо же как-то же доверять товарищу. Ну, вот так, там, 4 года перекантовался маленько, наконец опять президент. Ну, сейчас нами благополучно рулит. И понятно, там, ну, может, рядом и есть люди, конечно, может быть, они намного умнее его, и, может быть, они там и лучше знают, что делать, но мы их не знаем, ну, как их там выбирать, там, вдруг какой-то неадекват попадется, там, что попало понатворит, ну, Путин уже более-менее так уже чуть-чуть знакомый уже, это сам, ну, не все, конечно, там делает, что надо, но хоть это самое, как-то уже знаем, все понятно, друзья, вот так мы выбираем себе и царей, и президента. И так вот мы рулим. Но понимаете, друзья, войны с каждым витком цивилизации становятся все страшнее и страшнее. И последняя война, самая страшная, что была на последней, это Вторая мировая. Хорошо, что Господь не дал Гитлеру вот это, до атомной бомбы дотянуться, там немного ему оставалось на самом деле. И тогда бы мир бы точно взлетел на воздух. Но Бог не дал, да. Но Бог через это нам всем погрозил пальцем, говорит, ребята, ну, может быть, за ум-то возьметесь, может быть, остановитесь в своем безумии-то, вы же что творите, у вас ну, уже на пороге уже Третья мировая, сейчас какой-то там еще один Гитлер уже, может быть, родился, там, такой же маразматик. Рано или поздно все равно кто-то доберется до этой ядерной кнопки, понимаете, и мир просто взлетит. Катастрофа будет. Господь нас всех учит. Смотрите, друзья, смотрите внимательно вокруг. Разглядывайте все. Взвешивайте, анализируйте, понимаете, это для нас этот спектакль весь, вот этот весь, я не знаю, там, театр абсурда, я его называю, это все для нас. И Бог говорит, ну что, смотрите, кого нам не хватает сейчас, вы знаете, да, вот миру, кого не хватает всему, нам не хватает настоящего толкового царя, да? Нам не хватает умного царя, нам не хватает того, кто бы все это дело разрулил, который бы все четко поставил на место, да. И тогда бы не надо было друг другу там глотки перерезать и грызть, потому что был бы тот, кто все это дело бы, как говорится, привел к одному знаменателю. Но у нас нет такого царя, понимаете? У нас царьки все, но у нас нету царя. Есть один царь, его надо признать. Это тот, которого мы отвергли, да. Это царь Иисус Христос. И сейчас, вы понимаете, вот, хотя все эти разборки, они переместились сейчас сюда, вот на землю. Но, понимаете, вот на повестке дня вопрос остался о царе. Он не снят. И Бог Отец не отменил своего указа. И сейчас вся власть на земле принадлежит Иисусу. И когда Иисус висел на кресте, его прибили на крест, что там у него было прибито над головой, да? Иисус Назарей, да? Царь иудейский. Царь. И Бог нам всем говорит, ребятки, может быть, все-таки примем царя нашего, Иисуса Христа. И я о покаянии много говорю, но вы должны понять, что в покаянии есть еще одни слова, которые каждый из нас должен будет произнести самому Господу, да. Я признаю тебя царем своим. Это серьезно. И Бог этого ждет. Каждый из нас должен сейчас сделать переоценку ценности себе, сказать, Господи, я все это видел, я же этот маразм увидел. Я понял, что все эти выборы, перевыборы, все это полная туфта, Господь. Я понял,
что народ тогда становится, мы просто становимся большим быдлом, которым все пользуются, да? И мы выбираем себе царя. Я уже выбрал. Да, я выбрал. Я так и объявил. Дорогой Иисус, я признаю тебя своим царем. И призываю тех, которые сейчас слышат меня, которые решили пойти обратно, как говорится, под сильную руку Божию, чтобы вы тоже приняли Господа нашего Иисуса Христа своим именно царем. Потому что, знаете, Бог этого ждет. Иисус Христос на кресте доказал свою любовь, показал свою любовь. Он, понимаете, пожалуй, он единственный, кто за своих подданных отдал жизнь. Сам пошел на крест. Обычно цари других кидают на смерть, понимаете? А Иисус сам пошел за нас, за всех. И, понимаете, друзья, я считаю, лучше Иисуса нет и не может быть. Потому что, вот, смотрите, даже возьмем тоже христианство, да? Вот возьмем христианство. Вот Бог дал нам на землю один документ, да, вот он дал вот эту Библию, да, вот она опять вот у меня вот здесь так лежит, вот она Библия, да. Вот ее нам дал Бог, всем христианам, и вы ее тоже будете читать. Вот мы ее читаем, да. Один говорит, десятину не надо платить в Новом Завете. Нигде не сказано, Иисус не сказал, апостолы не сказали. Не надо платить десятину в церкви. Все. Другие говорят, да нет, вы что, надо, конечно, особенно пастыря, им же надо как-то церковь-то содержать, это же там аренда помещений и так далее. Да вы что, ребята, вот читали там, что там, проклятый в этом, обкрадывайте Бога, давайте, несите там. Ну и что же это в Ветхом Завете написано? Иисус не отменил десятину, да? И идет спор. И так вот это самое, казалось бы, ребята, вот, вроде же тут все написано. Нет, понимаете, идет разночтение, да, понимаете. Мы между собой все христиане на самом деле передрались. Почему такой раскол в церквях? Почему там, вот она там ведь пошла, там это самое православная ведь пошла, там католическая, потом еще отделилась протестантская ведь пошла. А там еще внутрях, там кого только нету, понимаете? Почему? Да потому что Бог говорит, ну как, друзья, вот читайте одну Библию. Одну Библию читаем. И кто куда, кто в лес, кто по дрова. Почему? Чего нам всем не хватает? Царя нам не хватает. Нам не хватает того, кто придет и скажет нам, ребята, все, стоять. Вот это так, ты там сиди, ты там, ты неправильно, вот ты правильно говорил, и нам все стало понятно, да. Но сейчас такого нет. Даже я вот говорю сейчас слова, я понимаю, все равно это ведет к расколу, да, кто-то костюм, что попало, молоть, там, какого можно слушать такой бред, да, кто сказал, да вы что, нормальные вещи, я в Библии почитал, там много подтверждений, там, да, тихо, херувим помазанный, там, сходил среди огнистых огней, да, там, сброшен на землю, все понятно мне, да, и будет разночтение, и будет спор, да, и так будет до тех пор, пока не придет царь. Это зачем нам Бог сделал, да? Бог нас сейчас учит. Бог нам сейчас все показывает. И мы должны с вами все это взвешивать, понимать и перезагрузочку делать там, в головах наших. Понимаете? Дело все в том, что мы уйдем на небеса, и у нас там будет царь. Вопрос власти он не отменяется. Вы сами понимаете, что без власти никак не получается жить. Ну, анархия будет, если так убрать всех это правителей. Анархия будет, все равно друг друга поперережем, понимаете? И когда, вспомните, вот это, мы там все, лихие 90-е, когда так слегка подослабла такая централизованная власть, вдруг откуда криминал повылазил, вроде все нормальные, адекватные люди рядом ходили, а тут вдруг с автоматами, тут давай грабить друг друга, давай тут рэкет тут устроили, друг друга.
бьем, убиваем. Что попало, начал говорить. Откуда? Так это мы сами, это из нас это сразу все повылазило, это все шняга, да? Вот. Только чуть-чуть ослабла власть, да? То есть мы понимаем, да, что ну никак. Без власти нельзя. Только вот мы хотели сами выбирать, да. Бог говорит, ну смотрите, вот давайте, еще вам кого-нибудь там это, давайте, кого-нибудь еще выберите, посмотрите там, как он с вами порулит там, и куда вас зарулит, понимаете. Давайте, ребятки. Вот. Но, наверное, каждый должен нас проанализировать. А какая же власть-то правильная? Ну вот как? Вот если мы возьмем сейчас небесную власть, то там монархия. И Бог нам предлагает монархию. Царь, монарх, который единолично. Я одно время очень много на эту тему размышлял, с Богом советовался. В конечном счете я согласился, да, что в принципе это лучшая власть, если царь хороший. Если царь нормальный, если царь действительно тот, который должен быть, то это самое лучшее, потому что эти выборы, перевыборы, там, одни слезли, другие залезли, там, этих голодных убрали, вернее, этих сытых убрали, голодные залезли, пока наедятся, то, понимаешь, же поразграбят. Вот. А здесь, да, действительно, нам Бог предлагает царя-монарха. Этим царем является наш Иисус. Вы знаете, Иисус рядом. Вот Иисус никуда от нас не отошел. И Он сейчас стоит на каждого из нас и смотрит. Вы понимаете, что в принципе у нас нет выбора на самом деле. У вас есть только выбор между жизнью и смертью, да. То есть вы можете, то есть если вы принимаете Иисуса, да, заходи, душа дорогая. Если вы Иисуса отвергаете, то вы идете на смерть, потому что Бог больше никаких вариантов не предлагает и не предложит нам никаких вариантов. Вы должны хорошо понимать. Сейчас, я особенно говорю здесь, на земле, ребята, поймите, нет других вариантов. Бог нам не предлагает ничего другого. Или. И когда вот мы говорим о покаянии, или покайся, или погибнет, то в покаянии как раз заключены эти слова принятия Иисуса Христа своим Спасителем и своим Царем. Скажете, ну как жестоко, да? Ну почему жестоко? Мы уже поняли, что двоевластие невозможно. Это все равно будущая война, да? Почему Бог сказал, нет, ребят, только один будет царствовать во Вселенной. И сейчас это Иисус Христос. И вот сейчас здесь на земле Он царствует над всеми нами. Хотя мы этого и не понимаем, и не замечаем. Я вам скажу даже больше. Он как бы нас выкупил. Да. Мы же пошли против него. Мы пошли против него. И мы как бы, ну, по всем законам, да, по Божьему закону, мы приговорены, в принципе, погибли к смерти. Нас можно было и не спасать, я уже об этом говорил. Но Иисус, Он смилостился над нами, да. И Отец, конечно, нас любит. Это понятно, что Отец целиком и полностью за это. И вот Царь Иисус, Он смилостился над нами и пошел и заплатил, вот, скажем, вот эту страшную цену. Он просто взял своей кровью, нас всех купил. Смерть на кресте, это была, Он выкупил нас. И теперь мы собственность, если хотите. Если вам нравится, не нравится, мы собственность его. И фактически Иисус сейчас может с нами делать все, что хочет. Я уже об этом тоже говорю. Ребята, вы поймите, не надо играться с царем. Если сейчас, ну, вопрос это покаяние, там, ну, а перед Господом, там, вот Господь, мы тебя там принимаем, или кто-то говорит, я тебя не принимаю, да, ты решаешь свою судьбу. Ты не в игрушку играешь, ты не в игрушке. Перед тобой стоит царь вселенной, которого на руках, на ногах раны от гвоздей, и он очень серьезный товарищ, он тебя выслушает, потом примет по тебе решение. Это, ну, хорошо, если только в аду там это поорешь там и заорешься, если тебе там, возможно, и дадут покаяние, а если нет. Мы же не знаем. Вот знаете, у меня был случай,
в моей жизни. Ну, как вы видите, меня Бог проводил по многим таким вот сложным моментам, ну, которые мне все помогают ориентироваться, да, и вам вот есть что рассказывать. И однажды в моей жизни Бог замолчал. Просто замолчал. Там я не все правильно сделал, не поступал как бы не по истине Божией. И Бог просто замолчал. Я, понимаете, такое интересное ощущение, вот оно как будто ты понимаешь, да, ты молишься, и ты чувствуешь, что твое обращение к Богу, оно не идет туда. Он как будто там от потолка отскакивает, только дзынь и обратно, дзынь, и молится. А небеса они как будто сами как медью какой-то, или там, не знаю, как, или как из железа какого-то, бьется, и понимаете, и это было не день, не два, это где-то с полгода, да, полгода. Я уже потом изнемог, и мне стали посещать страшные мысли, понимаете. А что, если Бог никогда уже не ответит? Просто никогда. Что, если уже все? Если он уже на мне поставил крест и сказал, все, с этим больше дел я не имею, да? И мне стало очень страшно. Я там уже перед Богом, я не знал, на какие колени встать. Я уже ползал там и кричал: Иисус, не знаю, как тебя умолить, как-то пощади меня, я уже там уже и так, и сяк, и вот так, и он молчит, понимаете. Я вот помню, в 11 часов ночи я шел по улице. Я был лишен всего. У меня уже не было ни семьи, ни дома, ничего. Я шел по улице в 11 часов ночи, зима, холодно, ветер дует, идти абсолютно некуда, просто некуда. Иду и плачу, да, у меня слезы текут, даже господи. Что делать-то? Что ты меня совсем оставил, да? Я увидел внутри видение. Я увидел Иисуса, который стоял ко мне спиной. И я увидел, что он, ну, знаете, буквально чуть-чуть вот так вот повернул как бы голову в мою сторону. Да, он не повернулся ко мне так. Нет, он чуть-чуть как бы, вот, она голова у него как бы вот двинулась в мою сторону. И вы знаете, я как бы почувствовал, что он улыбнулся. Вы даже не представляете, какое я испытал облегчение. То есть Бог еще ничего не сказал, он еще ничего не сделал. Тут только чуть-чуть показал видение, что он обратил внимание на мое лицо. Сколько было радости мне. Еще я также шел по этой улице, мне также было негде ночевать, мне также было так холодно и голодно, и все. Но сердце уже было просто радость, потому что я понял, что Господь начал меня слышать опять. Понимаете? И он сразу мне, там уже мысли пошли, он, ну, иди туда, там вот переночуешь. И все пошло в движение. Вы поймите, друзья, наш царь с нами сейчас. И тот, кто сейчас принимает Иисуса Христа, он принимает и царя, который будет над ним уже сейчас властвовать. Не там, когда уйдем на небеса, а уже сейчас. И я вот сейчас сижу перед вами. Я подданный Иисуса Христа. Вот кому я подчиняюсь. Я ему подчиняюсь, понимаете? Почему, видите, я так смело говорю там о правителях и обо всем? Потому что у меня вот царь мой, вот кому я служу, это Иисусу Христу, понимаете? И моя жизнь, она в его руках. Я знаю, никто ничего не сможет со мной сделать, потому что, чтобы со мной что-то сделать, на резолюции Иисуса Христа, чтобы он подписал. А если он подписал, ну, значит, мое время на земле там закончится, или что там, или куда он меня определит. Но и в Библии, конечно, об этом сказано, что и волосы на голове у нас посчитаны. Поэтому, друзья, принимая Иисуса, вы принимаете царя. Вы становитесь его подданными. Будьте верными ему. И его царство над вами начнется сразу. Он и сейчас царствует над вами, но как бы получается, вы еще, как говорится, не в теме, вы не понимаете, что и он просто с вами сейчас
он пытается вас вывести вот на этот разговор, о котором я сейчас с вами говорю, да, он пытается вас вывести именно на этот разговор, чтобы вы с ним побеседовали на эту тему. И в полном сознании, понимаете, вот Бог очень, на самом деле, очень серьезный товарищ, он любит серьезных людей, он любит серьезные обращения, то есть с ним надо разговаривать очень серьезно, и мозги надо включать на полную мощь, чтобы вот, когда ты разговариваешь там, с Богом, там, с Иисусом, да, говоришь: Господь, вот я все понял, Господь, вот я в Твоих объятиях, я теперь все, Господь, я теперь Твой подданный, я признаю Твое, значит, царство надо мной, да, и Ты тогда царство надо мной и управляй мной. Вы поймите, это очень важный момент в нашей жизни. И я сегодня как раз хотел вам поговорить. Изберите себе царя. Вот сейчас избирайте себе царя. Понимаете? Я вам советую избрать царя небесного. Я вам советую всем. И не откладывать это в долгий ящик, потому что вдруг он отвернется, как вот мне он показывал. На полгода, вы знаете, мне хватило. И вот эта мысль, которая меня, что а вдруг он никогда больше не повернется ко мне. Ну, отвернулся, и все. Таких, как я, вон, миллиарды, да, понимаете, и там на небесах. Никто обо мне, в принципе, это особо-то не заплатит, если я там и не спасусь, понимаете. Надо понять свое положение, и как бы пальцы согнуть особо не надо, друзья. Поэтому я, мои братья, дорогие, ну, сестры, я очень прошу вас в покаянии, когда будете каяться перед Господом, когда будете с Ним примиряться, обязательно затроньте вопрос о Царе Иисусе Христе. И вы станьте Его подданным и примите Его. Потому что это надо и нам, и Господу. Ну а теперь, друзья, всего доброго. До следующего ролика. До свидания.